15 числа от поездной бригады пассажирского поезда Гродно-Витебск в оперативную дежурную службу Витебского УДТ поступила информация о том, что у одного из пассажиров данного поезда из купе похищены из барсетки денежные средства в сумме $4600 США. Нами незамедлительно было организовано выбытие следственной оперативной группы в указанный поезд. Был опрошен потерпевший, который пояснил, что следовал из города Лида в город Витебск домой. Место жительства при себе имел крупную сумму денег, которая находилась в барсетке. Это $4600 США. Данную барсетку он положил под матрас, и периодически по дороге дремал. По станции Минск-Пассажирский в данное купе к нему зашел попутчик, который также лег отдыхать. И обратил внимание, что он периодически проверяет свое содержимое барсетки, которая находилась под матрасом. В один из моментов потерпевший уснул, проснулся лишь когда его разбудила поездная бригада по прибытию поезда на станцию Витебск. Проснувшись, он проверил содержимое барсетки, где не обнаружил денежных средств. Он сразу сообщил об этом начальнику поезда, который передал нам информацию. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий было установлено, что подозреваемый вышел по станции Орша, сел в электричку, которая следовала с Орши в город Минск. По предоставленному нами словесному портрету и фотоизображению с камер, как он выходил по станции Орша, указанный подозреваемый был задержан. Доставлен в дежурную часть Минского УДТ, где его был проведен личный обыск и обнаружены похищенные денежные средства. Нами был организован выезд наших сотрудников оперативный в город Минск. Гражданин был доставлен в город Витебск, помещен в ВВС. В содеянном он сознался, денежные средства все были изъяты.